Смотрите на него, как он напротив. Он что за хищник преодолел? Красота наша. Ворона, смотрите, ворона к ним лезет. Такая ворона. Смотрите, он ворону гоняет. Или наоборот, я не понимаю. Я, прикиньте, да, на ровном месте же. Сделали мне UVC по пощечинам, надо вот, блядь, по воронам и по этим делать. Прикинь, да, давай. Они за голубя заступились, прикинь.